В нашій студії гостя, яка з самого ранку піклується про наше здоров'я кожного дня. Це начальник Миколаївського обласного центру здоров'я Оксана Юрівна Баланська. Доброго ранку. Добре вам. Утро. Оксана Юрівна. Центр здоров'я стоїть просто на сторожі здоров'я всієї Миколаївщини. Багато хто, можливо, не знає, що існує такий центр, чули, але. Чем занимается центр? Пару слов для тех, кто впервые чует, але чув, але не знает, чем занимается. Николаевский областной центр здоровья – это организация, среди основных задач которой профилактика неинфекционных заболеваний и санитарно, санитарное просвещение. Всемирная организация здравоохранения определила четыре группы заболеваний, которые приводят к наибольшему количеству преждевременных смертей населения до 70 лет. Это сердечно-сосудистые заболевания, заболевания органов дыхания, хронические абструктивные заболевания легких, это онкологические заболевания и диабет. К сожалению, люди все больше и больше болеют. Эта тенденция характерна и для всего мира, и, как мы понимаем, и для Украины. Население, которое страдает этими заболеваниями, молодеет. Что делать? Это, безусловно, санитарное просвещение в том плане, чтобы люди понимали причины возникновения болезней, как их нужно, какие меры профилактики им нужно применить. И это своевременное выявление. Вот в связи с нашими акциями я себе позволю больше сказать о своевременном выявлении болезни. Что такое своевременное выявление? Это выявить как можно раньше. И тут возникает определенная сложность. Будь я хворобу, так, как что говорят, легче Но мы говорим, не поп... шликовать. Совершенно верно. А будучи выявлена на э, начальных стадиях болезнь быстрее лечится, легче лечится, дешевле лечится. Но возникает одно большое «но». Чем э, стадия более ранняя, тем меньше болезни себе сигнализирует. Человек не чувствует никаких симптомов. Он не озабочен состоянием своего здоровья. А какой у нас с вами менталитет? На профилактические осмотры мы ходим только в том случае, если нас ну, каким-то образом заставляют это делать. Большинство населения обращается э, в лечебное учреждение только с, для решения уже какой-то проблемы, как касающейся полиция. здоровья. Да. Поэтому занимаясь э, санитарным просвещением, мы все же решили, что э, своевременное выявление это тоже тот сегмент, в котором мы можем поучаствовать. Мы проводим, Николаевский областной центр здоровья проводит скрининговые обследования население на уровень сахара в крови, проводим измерение давления. Это вот наши акции, которые мы проводим третий год. Ждуково-скрининговое обследование. Мы все слышали это слово много раз. На самом деле это те обследования населения, которые проводятся с людьми, у которых еще нет клинических проявлений заболевания. Угу. Что мы проводим во время наших вот таких вот акций? Мы измеряем уровень сахара в крови. Мы измеряем давление. Эти показники ну, сахар в крови, то цукор в крови, то зразумело, если покажешь. Ну, правильно говорить уровень глюкозы в крови, так. хотя мы все с вами угу. говорим уровень сахара в крови. Угу. Это объективный показатель, который дает нам возможность понять, нужно ли нам немедленно заботиться вот этой проблемой, нужно ли нам пойти к врачу, нужно ли нам заняться какой-то профилактикой. Основная цель, которую мы перед собой ставим. – это обратить внимание человека на его здоровье. Если попутно нам удастся еще вы, выявить заболевание на ранней стадии, мы будем считать, что в принципе мы достигли своей цели. Объективные показатели э, уровня сахара в крови, которые вот можно померить, норма должна составлять на голодный желудок 3,3-5,5 мм на э, литр крови. Мы обычно говорим просто от 3,5 до 5,5 единиц. После принятия пищи до 7,8 единиц. Мы э, обычно проводим наши акции в местах естественного скопления людей. Это торговые центры. Для чего? Для того, чтобы человек не шел к нам, а мы пришли к нему и предложили ему такую услугу. Я прошу прощения. И у людей возникает вопрос, а вот как же врач... Если считает, что у меня есть такая проблема, он меня посылает в больницу и говорит, обязательно на голодный желудок. Угу. Врач и мы преследуем немножко разные цели. Врач уже работает с человеком, у которого он определил заболевание, ему нужен очень точный показатель для коррекции лечения, для назначения определенной дозы инсулина при инсулинозависимом диабете. У нас цель другая мы хотим определить, у вас этот показатель, или дать вам возможность убедиться, что у вас этот показатель в норме, или насторожить вас состоянием вашего здоровья, сказав, что да, этот показатель у вас отличается от нормы, пожалуйста, пойдите к специалисту. Почему в паре давление и измерение сахара в крови? Ну, кроме того, что гипертоническое заболевание приводит к такому очень тяжелому сложению, как инсульт, Высокое давление является риском для развития диабета. То есть это корректно. Угу. Плюс, оно связано. Оно связано, да. Это связано одно с другим. Человек, придя на нашу акцию, узнает уровень сахара в крови, узнает свое давление и может получить консультацию специалиста, адекватный комментарий к тому, что мы увидели вот эту скрининговую картинку нашего врача. При необходимости наш врач не будет, безусловно, давать ему рекомендации по лечению, он его отправит к специалисту, к эндокринологу, а который а уже знаешь, будет... такие какие-то рекомендации надаст, так спрямую, а что делать? А, он спрямую, он направит его прежде всего в тех вопросах, которые касаются профилактики сахарного диабета. Профилактика очень проста, и в то же время... ну, есть очень много простых вещей, о которых мы знаем, но тем не менее мы их не делаем. Все вместе с большим удовольствием. На самом деле для того, чтобы избежать заболевания сахарного диабета, сахарным диабетом, нужно вести активный образ жизни. Что мы под этим подразумеваем? Мы подразумеваем достаточную двигательную активность. Причем подходить к этому нужно, ну не побоюсь этого слова, без фанатизма. В соответствии с своей физической формой. Для кого-то достаточной двигательной активностью будет просто 10-минутная прогулка на свежем воздухе. Для кого-то, кому позволяет его физическая форма, это может быть занятие в фитнес-центре, это может быть занятие в плавбассейне. Нужно ко всему подходить с достаточно... Помірковано. Ви вже займаєтеся да, цим. Да. Чи було таке, що під час цих обстежень були дійсно виявлені люди, яким потрібно було можна. Означати у нас пройшов на кожному время кожної нашої акції. І, пользуясь случаєм, я хочу повторити, що У нас акции проходят и сегодня, и завтра, с 12 до часу дня в помещении сети центра, uh -huh. и мы приглашаем всех желающих принять участие в этой акции. Мы ориентированы в первую очередь на условно-здоровое население. Но мы понимаем, что у нас есть социально незащищенные слои населения. Это в первую очередь наши пенсионеры, для которых объективно Такое обследование достаточно является дорогостоящим. Поэтому, если к нам э, в наш передвижной пункт приходят люди и говорят, что я болен, у меня есть такая проблема, проверьте мне, пожалуйста, уровень сахара в крови, мы никогда не отказываемся. Мы не привязываем наши акции ни к каким дням, угу. а, мы их проводим по мере того, как у нас есть такая возможность, то есть у нас есть расходные материалы. В прошлом году. Я считаю, нам очень все удалось. Мы провели 17 таких акций в среднем Цифры, во время... в год. В 17 акций. Да. В прошлом году мы провели 17. Вот в среднем за одну акцию сколько людей Очень по-разному. Ну, вот минимальное количество у нас было, по-моему, 56 человек. А, максимальное было 189. Мы сейчас смеялись, чуть-чуть не дошли до 200. Во время акции ну от 3 до 7... У нас впервые выявленных. Мало ли это много? Ну, очень спорный вопрос, потому что каждый человек, которому мы смогли помочь, мы считаем, что это уже наша маленькая победа. За счет чего мы можем проводить эти акции? В прошлом году и в позапрошлом году мы прилагали все усилия и попали в программу МОЗ. Были такие программы «Школы здоровья». Мы привозили в Николаев расходные материалы. Сейчас, к сожалению, пока что эта программа не работает, и мы ищем э, помощи у социально-ответственного бизнеса. Если позволите, я хочу сказать спасибо, есть такая фирма «Долфи Украина», как, э, за счет расходных материалов, которые, за счет сотрудничества с которой мы проводим последние, вот, наверное, уже пять акций. Угу. Большое им спасибо. А взагали э, вы говорили мне там поза кадром, что это... Це... Заглядывай, не Нет, так? это не дешевое удовольствие. Расходные материалы очень дорогие. Вчера наша сотрудница, у которой папа болеет сах... сахарозависимой, инсулинозависимой формой Диабет. диабета, была в аптеке и она сказала, что баночка с десятью тестами ей сказали стоит семьсот шестьдесят гривен. То -то для людини, это очень, на мой взгляд, это очень дорого. Для людей, которые нужно каждый день контролировать уровень да. глюкозы, так? это То уже это... существенные расходы. Если позволите, я хотела бы вернуться к вопросу, что нужно сделать, чтобы не развился угу. диабет, потому что мы так с вами сказали о двигательной активности, дальше мы не пошли, это будет не совсем корректно. Потому что кроме двигательной активности, собственно, почему она нужна? Для того, чтобы калории сжигались нашим организмом или расходовались в необходимом, в необходимом количестве в необходимых местах, для того, чтобы мы с вами в разумных пределах корректировали свой вес, безусловно, не жестко, потому что это тоже стресс для организма но излишний вес э, является риском развития диабета. Мы должны обратить внимание на свое питание. Оно у нас должно быть здоровым. Э, это очень огорчительно, потому что э, все вкусное, оно к чему, оно, не, оно, оно здоровью не ведет. Вредно. Да, почему говорит все вкусное вредно? Э, на самом деле можно найти, наверное, вкусные вещи и э, не наверное, а совершенно точно в вещах полезных, но конфеты пирожные, которые я сама нежно люблю, они относятся к так называемым быстрым углеводам, а быстрые углеводы это всегда риск развития всякого рода осложнений для нашего организма. И почему-то мало говорится о том, что в профилактике сахарного диабета в профилактике всех нарушений работы нашего организма играет очень большое значение правильный питьевой режим просто пить воду, просто пить воду, желательно начинать свой день со стакана чистой воды, не считать, что мы с вами пьем воду и обеспечиваем наш организм водой, выпивая кока-колу, ага. выпивая чашку кофе, это можно все, кофе можно плюс в разумных пределах, кока-колу желательно убрать совсем. Но часть кофе... это, это трубы. Да. <свят> кофе и крепкий чай не заменят организму чистой воды. Мы все на 70% состоим из воды, более чем на 70%. И для нормального функционирования нашего организма ему очень нужно, чтобы мы его снабжали чистой, нормальной водой. Кроме этого, безусловно, желательно настраивать себя, несмотря ни на что, на позитив. Потому что любой стресс, он приводит к тому, что все функции нашего организма начинают сбоить. И возникают всяческие нарушения. И очень часто бывает. И а очень часто... на фоне стресса, да. возникает, предвижчивается уровень в крови. Да, совершенно верно. Поэтому на самом деле сохранить здоровье очень легко. Для этого достаточно предпринимать простые шаги. Поэтому мы всячески призываем бороться за здоровье. Оно того стоит. Не бороться с болезнями. Просто их избегать. Использовать э, все свои шансы для того, чтобы оставаться молодыми, красивыми, жизнерадостными, потому что наше здоровье – это и наше настроение, это настроение наших близких и наше благополучие. Дякую вам за Позитив, зранку, за то, что настроили на здоровье, на гарное настроение. Отже, еще раз, сегодня и завтра. Сегодня и завтра в сети-центре с 12 до часу дня работает консульт-пункт Николаевского областного центра здоровья, где каждый желающий сможет узнать уровень глюкозы в крови. Не страшно, если вы покушаете перед тем, как к нам придете, Просто нужно будет нам об этом сказать, и мы будем рассматривать ваши показатели в зависимости уже от нормы после еды, назовем uh -huh. это так. Измерить уровень, померить ваше артериальное давление, получить консультацию доктора. Спасибо вам, и вы будьте здоровы, будьте счастливы, квитучи, как заразу.